дальше, 7 февраля, завтра. Новый год по китайскому календарю. Завтра буду поздравлять китайских друзей с Новым годом. Сегодня, как и в прошлое воскресенье, получилось все по минимуму, скажем так. Зарядочка минимальная. Удалось прослушать первую главу заповедей э, действую. если заповедей действует скажем тусевича. Оно называется ответственность что я понял? Что мы, мы несем ответственность за все действия, которые мы принимаем в своей жизни. Первое. Второе. Мы несем ответственность не просто за действия, а за интерпретацию тех событий, которые происходят в нашей жизни. То, как мы воспринимаем это для себя. Опять же, возвращаемся к технике имя. Да? Мы являемся монтажерами, режиссерами, продюсерами всего, что происходит в нашей голове. И третье, все, что происходит в нашей голове, основываясь на тех событиях, которые мы интерпретируем, влияет на наше будущее. То есть, наше будущее мы создаем сами. Соответственно, что я буду делать? Первое. Брать ответственность, понимать, что все в моей жизни зависит только от одного человека, от меня. А я завишу от Бога. Второе. Правильно интерпретировать те события, все-таки информацию, которая входит мне в голову, я должен модифицировать и представлять для себя, монтажировать для себя, изображать ее для себя таким образом, чтобы она мне шла на благо. Соответственно, потому что есть факт событий, который состоялся, и как я на это буду реагировать, это мое решение, а не того, кто доносит мне эту информацию. И третье, строить свою жизнь на правильных принципах. Вот так вот на сегодня, да, я продолжаю двигаться, я активный, я позитивный, я целеустремленный, я знаю, что я богатый человек, я здоровый, я счастливый, я верю, и я могу.